Ваш візит, ваше відвідування якби не зовсім пов'язано, скажімо, з героїчними, там, якимись і світлими подіями на Волині, а більше зв'язано з великою світовою аварією, яка відбулася на Чорнобилі. І ми вдячні, що міжнародні організації. З розумінням віднеслися до проблеми, яка виникла на теренах України, в тому числі і Волинської області. Ця допомога, яка надійшла від міжнародних організацій, показала, що дійсно ця проблема є спільна для всіх, і, звичайно, ні Україна, ні Волинь сама би не справилася з цією проблемою і. Ця допомога, яку ви надаєте, дуже для нас важливо, и мы надалі готові з вами співпрацювати в цьому напрямку и, скажем, вашій вашей работе нас на буху. Наша задача в достаточно степень уникальная, как уникальная была эта программа, програма mm -hmm. не должна повторяться. Это программа работа, началась в 1990 году, началась mm -hmm. в другой стране. И за это время произошло так много событий, такие изменения. В ситуации в странах была одна страна, стала три страны, и потом не разные не изменения, события, вверх-вниз все есть. это проходило. И процесс идет до сих пор. Очень это интересно, будет. что программа в общем если так посмотреть на это, у нас складывается такое впечатление, что когда события в странах, они шли вот так вот все, вот, то программа, в общем-то, она шла вот так вот. Да? То есть она продолжалась, она работала, несмотря на все вот эти изменения. Это ее уникальность, это одна из немногих программ Международной Федерации Красного Креста, которая продолжалась практически 20 лет. И исходя из этого... Особенно в последние годы в связи с аварией на Фукусиме японской, значит, вновь вопросы безопасности, вопросы подготовки к такого рода бедствиям, они снова значит, привлекли внимание международного сообщества и международного красного общества. В связи с этим было принято решение международной федерации заказать обзор, посмотреть на опыт смотреть на опыт, это уникальный программа. Что было сделано, как оно было сделано. И самое главное, то, на чем мы сейчас что из этого можно взять сейчас и рекомендовать к применению другого рода подобных Поэтому, если у вас, и мы всем задаем один примерно вопрос, да, если кто участвовал, кто принимал участие, кто что-то помнит из этого, неважно на каком уровне, кто-то из, из вас, в общем, был еще маленький, кто-то был уже большой, кто-то уже работал и так далее. Кто что помнит, если что-то было интересно, что-то вы считаете, вот это вот было сделано очень хорошо, нам будет очень интересно это узнать.